Уважаемые друзья, небольшое объявление. Значит, 15 ноября в городе Киев будет проводиться акция протеста «Нет презумпции полицейского». Что это означает? Основные требования – это недопущение лоббирования законопроектов, которые смогут дать неограниченные права нашим недоученным, а зачастую просто беспредельным полицейским. Акция будет проводиться в городе Киев. Я приглашаю всех, кто смотрит меня, кто понимает, что у нас творится сейчас в стране, посетить эту акцию, поскольку завтра мы превратимся в полицейское государство. И у нас не будет абсолютно никаких прав. Если мы сейчас точечно пытаемся что-то изменить, то по принятию презумпции правоты полицейского забудьте за какие-то свои там права и так далее и тому подобное. Для того, кто не понимает, о чем идет речь, наша э, верхушка МВД готовит законопроекты, которые э, дадут э, неограниченную власть нашей полиции. Это они смогут запрещать видеосъемку, они смогут э, находиться, э, находясь даже не при исполнении, то есть в гражданке, где-нибудь, даже не поймешь, полицейский это или нет, арестовать вас, задержать, а также, возможно, скорее всего, что так и может быть, и применить свое табельное огнестрельное оружие. Этого ни в коем случае нельзя допустить. Я призываю всех, которые не равнодушны к этому, в какой мы стране живем, которые не хотят завтра проснуться, обратно, как будто мы попали в 33 год, когда было НКВД, но все к этому идет. Поэтому, ребята, не думайте, что это чья-то проблема. Не думайте, что какой-то хороший дядя за вас все решит. Приезжайте, кто может с регионов, координируйтесь, будет очень много людей с разных городов Украины. То, что точно заявляю, будут из города Одесса, Житомир, Винница и так далее и тому подобное. Координируйтесь, добавляйтесь в чаты, приезжайте на акцию. Встреча будет проводиться 15 ноября с 3 часов ночи, обращаю внимание, до 5 мы собираемся на парковке Новус там, где проводилась акция «Копы-убийцы», там, где мы и собирались. Многие, кто знает, кто приезжал, он знает, где это. Для всех остальных, кто не знает, в навигаторе вбиваете «Большая окружная 12», это парковка «Ноус», оно находится недалеко от Жулянского моста. С 3 часов ночи до 5 утра мы собираемся, потом двигаемся по направлению на улицу Грушевского, к Верховной Раде. Все дальнейшие... Действия, которые мы будем предпринимать, будут уже координироваться непосредственно на месте сбора. Еще раз повторю, акция мирная. Я не призываю приезжать тут с какими-то там шинами, с какими-то там, не знаю, там солярками, бензинами и так далее. Мы никого сжигать не будем, но мы хотим четко и жестко показать свою позицию, позицию народа. Описание будет также объявление будет под этим видео. Я думаю, что э, кто не сможет этого сделать, приехать лично, см, но захочет предпри, ну, принять участие в какой-то материальной поддержке. Прошу, пожалуйста, под видео будет ссылка на карточку. Э, приватовскую карточку. Если вы не можете сами посетить, помоги, помогайте материально. Акция бессрочная. Сегодня лично подавал заявления от трех организаций э, с регионов вот э, кто хочет помочь материально пожалуйста приватовская карточка сбрасывайте туда э, средства э, они нужны будут не для моего личного блага а на организацию таких моментов как там э, теплый теплый чай к примеру там бутерброды какие-то Многим не хватает, допустим, средств, они бы и рады были бы приехать с регионов, но финансовое положение таково, что они не могут заправить свои личные автомобили. Поэтому все, кто пожертвует средства на акцию, я гарантирую, будут применены по назначению. Все средства будут направлены на то, чтобы либо заправить автомобили, либо накормить людей, которые приедут к нам в поддержку. Не думайте, что это моя личная просьба. Думайте в первую очередь, что это завтра коснется каждого из вас. И если вы будете сидеть на жопе, никакой добрый дядя вам не поможет. Запомните, мы сами себе делаем историю. И эту, эта история делается сегодня. Пожалуйста, отзовитесь, делайте репосты. Максимально распространяем данное видео. Все, всем держаться, ни гвоздя, ни жезла, всех жду 15 числа. Почему, уточнение, небольшая ремарочка. Почему так рано, с 3 утра до 5 утра мы собираемся на парковке? Все вот эти вот вопросы будут озвучены на парковке. Поймите, это очень серьезно. Я вас жду. Всем пока, спасибо, до свидания.